Всем привет! Представляю анонс нашего нового проекта. Проектом является большой, шикарный загородный дом в пригороде Абакана, в котором мы уже практически доделали ремонт, остались кое-какие финальные штрихи и уже завозится мебель. Дом представляет собой двухэтажный кирпичный особняк с площадью каждого этажа порядка 120 квадратных метров. Плюс есть полноценный подвал под всем домом такой же площади. Пристроен гараж. В доме 2 санузла, 3 спальни, кабинет, кухня, гостиная. Уже интересно? Тогда подписывайтесь на канал, и вы первые увидите полный обзор ремонта на этом объекте. Ну а в качестве анонса предлагаю посмотреть, как мы сделали камин в гостиной. Поехали! Камин был выложен из кирпича, оштукатурен, у него мурованные каминные полки из натурального полированного гранита, установлена стеклянная топочная дверь. Собственно, после этого только началась наша работа. Наша работа началась с того, что мы подготовили поверхность камина под высококачественную окраску. После того, как это было сделано, вся поверхность камина была загрунтована грунтовкой глубокого проникновения и затем покрашена в один слой. Нам хватило одного слоя черной акриловой краской. Краска была компании Teraca Maxi Shield. Использованные материалы: венецианская штукатурка фирмы Optimist Elite, краска Maxi Shield компании Teraca, колер черный, используется для колировки краски и венецианской штукатурки. Финишные отделочные покрытия от компании Wallpaint Lame колер 250 и колер 255. Инструменты: шпатель, венецианская кельма, шлифовальные губки, кисточки, валики. Итак, поверхность была подготовлена под высококачественную окраску и загрунтована акриловой грунтовкой глубокого проникновения. Далее приступаем к окрашиванию поверхности, которая будет декорироваться. Для чего берем заколированный черный цвет краску Maxi Shield и красим ею всю поверхность. Ну, далее идет у нас стандартная малярная техника. Отводится маленьким валиком и кисточкой углы перемыкания. И уже на объемах закрашиваем все большим валиком. Итак, камин окрашен. Прошло 3-4 часа. Поверхность высохла. Приступаем к колерованию венецианской штукатурки. Для чего мы ее отлили в отдельную тару и заколеровали насыщенный глубокий черный цвет. Приступаем к нанесению венецианской штукатурки. Это будет тот самый базовый рельефный слой, который и создаст рельеф и рисунок для покрытия. Наносим венецианскую штукатурку кельмой разнонаправленными мазками. Мазки наносить слоем до 1 мм. Наплывы мазков друг на друга специально оставляем. В дальнейшем это и создаст рисунок и рельеф покрытия. Не забываем время от времени чистить инструмент, так как засохшая венецианская штукатурка на инструменте царапает свежую поверхность на стене. Продолжаем наносить разнонаправленными мазками на всю поверхность камина. Итак, венецианка у нас нанесена. Прошло 3-4 часа, она вся высохла.
Приступаем к вышкуриванию, для чего берем шлифовальную губку и вышкуриваем ею поверхность. Проходим, сбиваем шишки и слегка сглаживаем рельеф. Далее, чтобы смахнуть пыль, которая осталась на поверхности, берем, смачиваем губку, хорошо ее выжимаем и проходимся по всей поверхности, стряхивая пыль. На следующий день приступаем к покрытию финишного декоративного покрытия, которым является отделочный слой лэм от компании Wallpaint, который входит в состав декоративного покрытия Meteor 8. Кстати говоря, вот это вот покрытие лэм в составе Meteor 8 на весь камин в магазине насчитали нам на 27 тысяч. Но поскольку мы обошлись более, не стали брать саму венецианскую штукатурку от компании Wallpaint, а взяли лишь финальный отделочный слой лэм, то это обошлось нам всего лишь 7 тысяч. При этом это было отнюдь не в ущерб качеству. Финальный результат получился тот же самый. Нанесение отделочного слоя лэм относительно простое. Берем небольшое количество материала, наносим на стену и тут же снимаем. Нанесли, сняли. Нанесли, сняли. Таким образом получается, что в углублениях рельефа материала остается больше, а по верхушкам мы его снимаем кельмой, и его там меньше. За счет этого достигается объемный рисунок 3D эффект. Продолжаем наносить материал на всю поверхность, не допуская пропусков и следя за тем, чтобы края нанесенного материала оставались рваными. Это позволит избежать прямых линий, прямых стыков материала. Техника все та же. Нанесли, сняли излишек, нанесли, тут же сняли. И таким образом декорируем всю поверхность камина. Итак, первый отделочный слой лэм у нас высох. Приступаем к нанесению второго слоя, который мы будем наносить уже другого цвета. Цвет этот будет 250. Техника нанесения та же самая. Нанесли, тут же сняли. Нанесли и тут же сняли излишки. После высыхания последнего отделочного слоя получаем шикарное, элегантное покрытие с высокими эксплуатационными характеристиками.
этом все. Всем пока. А, нет, стоп. Еще не пока. Как вам моя дизайнерская футболка? Нравится? Тогда ставь лайк, подписывайся на канал. И вот теперь пока.